Меня зовут Полина Бру. Сегодня мы будем говорить о как защититься от нападающей на вас собаки. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Начнем. Вообще лучший способ избежать встречи с собакой — это не ходить на коридоры и не трогать. Иногда собаки кажутся дружелюбными, и мы к ним подходим. И из-за этого работаем. Сегодня я покажу, как защититься от этой собаки. Точно. И, в общем, но это будет у нас качество нападающий собаки. Первый. Это будет самое легкое, если у вас как есть что-нибудь, в общем, сумка или что-то еще. Так как у меня сейчас сумки нет с собой, я взяла точно белую палку. Она очень не гнилая, и она может сломаться. Нашу тряпку я лучше вот может вот у меня будет свитер. Как-то позвонили. Представим что-то, что вы идите, просто свитер или что-нибудь. Просто идите нечаянно забили собачью свитер. Тогда на вас, конечно, нападают. Лучше от собаки не бежать. Вы когда будете морду ее выглядите свитер, она сюда скроется и просто бежите и наблюдайте. Если у вас как ничего нет, просто идете по теме, просто гуляйте. Если она входит в себя, вы можете вот так пасть, если вы идете куда так, у вас у меня эта палка из-под пункта, пусть будет это. Ну, это легко. Если палка, на вас не придется палка, проще всего, если палка стоит. В общем, смотрите в моем следующем видео. Прием первый. В общем, мой первый урок. Ну, я знаю все уроки до 7-го. На сегодня, по крайней мере, 15-го. Смотрим. Потом